Эмили всегда мечтала о семье. В детстве она любила слушать сказки о принцах и принцессах, но мать говорила, что в жизни все иначе. Главное не любовь, а стабильность. Но Эмили верила в другое. С Томасом она познакомилась на городском фестивале. Она уронила книгу, и он, проходя мимо, поднял ее. Их пальцы соприкоснулись, взгляды встретились. И мир изменился. Они проговорили весь вечер, гуляли по улицам, смеялись. Томас оказался добрым, мечтательным, и когда он смотрел на нее, Эмили знала, это судьба. Через 2 года они поженились, несмотря на протесты ее матери. Денег было мало, но счастье казалось безграничным. Их дом был маленьким, но полным любви. А когда родилась Лили, их мир стал еще светлее. Лили была их сокровищем. Любознательной, улыбчивой девочкой, которая бесконечно задавала вопросы. Но счастье редко длится вечно. Эмили заболела внезапно. Врачи не могли понять, что с ней. Она слабела день за днем, а потом перестала дышать. «Мамы больше нет», — сказал однажды Томас, крепко прижимая к себе Лили. Она не верила. Она кричала, плакала, умоляла разбудить маму. Но взрослые качали головами, не в силах помочь. Прошло несколько дней. Настал день похорон. Лили стояла у края могилы, сжимая плюшевого мишку. Голос дрожал, но она не могла молчать. «Моя мама жива». Вокруг воцарила гробовая тишина. И вдруг раздался стук. Глухой, но явный. 1, 2, 3. Толпа ахнула. Кто-то схватился за грудь. Томас побледнел. «Открывайте!» — закричала Лили. Люди растерянно переглянулись. Но стук не прекращался. Он становился отчаянием. Гробовщик схватил лопату, начал копать. К нему присоединились другие. Спустя несколько мучительных минут гроб был извлечен. Крышка медленно открылась. Внутри, бледная, ослабевшая, но живая, лежала Эмили. «Мама!» — всхлипнула Лили, а Томас, дрожа, прижал жену к себе. Врачи быстро увезли Эмили в реанимацию. Оказалось, у нее была редкая форма кома, которая внешне выглядела как смерть. Она слышала голоса, но не могла пошевелиться, не могла закричать. Эмили провела месяц в больнице. Томас и Лили каждый день навещали ее, приносили цветы, рассказывали истории. А потом, в солнечный день, врачи сказали: «Ваша жена готова вернуться домой». Лили прыгала от радости, а Томас впервые за долгое время плакал, но теперь от счастья. Дома Эмили долго восстанавливалась, но теперь она ценила каждую секунду. Каждый вечер они читали Лили сказки, смеялись, обнимались. Томас больше никогда не выпускал жену из своих объятий. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.